І щоб хоч трохи зрозуміти, що відбувається відбуває в податках, що для нас це змінилося в тому, що пан Яценюк придумав, ми запросили в студію Юлію Дроговоз з об'єднання реанімаційний пакет реформ. Пані Юлія, припустимо, я підприємець приватний. Як на мене вплинуть ті нові правила, які пропонує пан Яценюк? Для вас зміниться дуже багато, на самом деле. по программе по уряду и по тем реформам, которые готовятся, как мы знаем, уже в виде законопроекта, как бы обсуждается и рассматривается на заседании Кабмина, вам предлагают якобы снизить ставку единого налога в два раза. Но на самом деле вам вообще предложат платить 4%, и это называется в два раза. В два раза да. А якобы так расходится? На самом деле это за счет того, что и были такие у нас пятая-шестая группа, которые могут позволять себе объем э, дохода до 20 миллионов, и у них ставки 5-7%. Вот для тех, кто сейчас э, именно на этой группе находится, на этих группах находится, им предложат э, опустить ставки до, э, соответственно, 2-4%. 2%, 2 если плательщик НДС, и 4% если не плательщик. Вот для них это действительно практически в два раза снижение. А для всех остальных, допустим, кто на первой группе, до да, 150 тысяч, э, кто на второй группе, э, у них там оборот до Миллиона, да, им... Для них ставки вообще не изменились, только предложили немножечко повысить допустимый объем дохода. Но с учетом наших цен, инфляции, роста курса, то, соответственно, если проиндексировать бы нормально, то они, собственно, вышли, может быть, даже еще на больший объем э, дохода. Поэтому здесь у них ставки вообще не меняются, они на фиксированных ставках. Але И немножечко стихи... немножечко только для вот третьей, четвертой группы, у кого вот были там 3-5%, у них будет 2-4, на 1% ниже. Но это называется в два раза. То есть не стало легче проживати с новыми правилами. Uh, всех переводят действительно на условия, когда нужно легализировать. При этом Нет, это расходы... в принципе доброе, это в принципе, Но это хорошо, но не делается ничего для того, чтобы можно было действительно вести и продолжать вести деятельность в легальном поле. Идет принцип просто несправедливости. Мелкому бизнесу будет очень тяжело выживать. Uh, То есть вся чтобы... реформа податковой системы, которую предлагает пан Тюкун, она по направлена на малый бизнес. Ну, э, поскольку малый бизнес наиболее такой э, вразливый, да, то э, ему будет сложно быстро перестроиться, ведь мы забываем то о я, том, не... чтобы пер... что с первого числа уже вводятся и как бы новые правила. да, Они ведь хотят запустить это уже с 1 января 2015 года. Люди не, не не информированы о том, как нужно будет вести деятельность в следующем году. И у них нет времени изучить это все, перестроить свою деятельность, понять, как нужно вести свою деятельность. Добрый, а теперь, если уявим, что я фізична особа, не ФОП. Я, Я фізична особа, що для мене ще типа, поміняє? Вы должны будете подать обязательно э, декларацию э, одноразовую и задекларировать свое имущество. Вы, опять же, можете не подавать такую декларацию, если у вас, э, насколько так я понимаю, э, уже есть определенное имущество, проходит в реестрах, mm -hmm. то есть оно уже вам не нужно об этом говорить, уже и так налоговая видит это все и считается, что вам еще дают 200 тысяч, как бы это те доходы, которые якобы вы могли там сложить, да там или от дедушки осталось или еще чего-то. А всі останні доходи підлежати одноразовому разовому декларуванню. Е, мені тепер, якщо, якщо я захочу декларувати, якщо я буду по тих правилах всіх жити, я як фізична особа маю задекларувати все своє майно. Щитається так: що якщо ваше імущество все вкладається в 200 тисяч, плюс там є у вас квартира гривень. гривень, да. плюс є квартира машина, которая уже у вас і на вас. то, в принципе, вам не нужно будет декларировать свои доходы. И э, вам нужно будет декларировать только в том случае, если вы имеете ну, какие-то вещи не задекларированные. То есть денежные средства, притом не говорится, считается, что как бы деньги в банке, но и какая-то наличность может быть у вас. Может быть, у вас наличность больше, чем 200 тысяч. Вот вы должны будете тоже отдельно пойти ее зарегистрировать. Но у меня есть эти 200 тысяч, в какие я должен вместить и свое майно, правильную машинку, компьютер да, и так да, далее, да, да. и все гроши И Денежные что средства, есть. да. Если у вас больше, вы должны пойти и зарегистр... э, задекларировать. И вопрос в том, что наши платежки, наши физические лица, они опять же не защищенные. Там нет четких процедур, каким образом их будет проверять. Очень много добавилось оснований для проверок. То есть вопрос не в самом декларировании, а что будет потом. А я, я буду проверять? Э, если... А вот в том-то и дело, что по решению там начальника. Э, налоговой или заместителя начальника, э, будет приниматься решение проверять или не проверять то или иное физическое лицо. Это означает, до дома может прийти и а проверять? этого нигде и не сказано, могут или не могут. То есть нет четкой процедуры, по которой там будет понятно, придут или не придут. Там... Ценюк, дякую. Ну, в общем-то, да. Может быть, это и нужно, но это не, нужно проводить немного по-другому. Э, каким образом? Во-первых, э, необходимо э, как-то было это все растя растянуть во времени, не одним этапом, не вот так вот. То есть с 1 сечниа. Не, не с 1 первого... а вообще однозначно. Там вообще никакое не должно было проводиться э, декларирование или еще что-то или там изменение этих новых правил э, проводится несколько этапов обычно во всех странах. И как минимум год до введения пров... э, выделяется для того, чтобы проводить разъяснительную работу людям нужно донести по каким правилам нужно будет им потом жить там с какого-то там э, первого числа какого-то года да они должны будут понимать что почему это проводится они должны подходить к этому осознанно и они должны быть готовы к этому и общество в целом должно воспринимать это если общество не будет воспринимать то извините это будет ничего тогда лишнее будет. давление да и просто лишнее, да ничего не будет не будет из этого а

Почему вы, вы, чем-то не сказали? А, нас никто не слышит вообще тобто на самом вы им деле. То мы участвовали, допустим, в одной группе только по налогу на прибыль и, ну, как бы мы работали, работали, что-то нарабатывали. В конечном итоге нас отодвинули, сами сели, что-то написали и пока мы узнали, что что-то уже написано, оно было в Верховной Раде. То есть абсолютно непрозрачный механизм принятия или разработки законопроектов. И мы об этом постоянно говорили. Опять же, вопрос не в том, какие нормы туда какие идеи, да, там, в Тилане, в этот законопроект. А вопрос в том, что бизнес этого не видит, граждане к этому не готовы. И э, там, по, в результате этого очень много сырых норм. И они все имеют, даже если те нормы, которые там четко прописаны, они имеют очень такой фискальный оттенок, потому что пишут фискалы. на да, не должны... Им нужно забрать деньги. Да, им нужно собрать деньги. Им нужен контроль где-то за э, повальный контроль. За, тотальный тем, кто контроль, за, да, вообще за теми, кто э, зарабатывает деньги. И мы же понимаем сам самое главное что э, те кто действительно занимается теневым бизнесом и те кто действительно уходит от налогообложения и скрывает свои доходы и у которых это превращается в миллионы, в миллиарды, они уйдут от этого. И только физические лица простые, их легко контролировать, их легко где-то в чем-то там поймать на чем-то. И поэтому вот тот средний класс, который сейчас существует, еще может быть остатки какого как, как этого среднего класса, то вот он находится под самой большой угрозой. Очень легко будет прийти к каждому человеку и в общем-то где-то найти к чему прицепиться и за что его наказать. Добрый, я уже был Малим підприємцем, я був із особою, а тепер уявімо, що я мільярдер Костянтин Живаго, я депутат, я не хожу в Верховну Раду, в мене є бізнес, в мене 15 заводів, заводів, рабині, раби і так далі. Що для мене чи змінило з новими? Ну, думаю, що по-більшому, Якщо потрібно політично надавити, то такие я рычаги могу. будут на него надавить, да, если вдруг там он а, будет... А, на не... может надавить? Да, да, на, на вас, когда вы ж... Э, живака, Константин да? Живаго, да. Константин Живаго, я думаю, что да. Потому что вы должны будете, по, в этом случае, в общем-то, задекларировать очень существенно свое имущество, там, показать что-то, и если там что-то не покажете, всегда будет рычаг воздействовать и, даже на Живаго. Угу. Если вы в хороших отношениях, да, и можете договориться, то, опять же, вы можете уйти от этой ответственности. То есть все зависит от того, в в отношениях с властью и кем вы являетесь власти если вам э, власти вы чем-то не угодны, то есть рычаг для давления если всем угодно то вы всегда можете договориться и просто тот начальник в налоговой э, где вы там зарегистрированы и находитесь на учете он просто не примет решение о проведении там каких-то проверок мы не согласны в первую очередь с самими подходами эти подходы должны быть совсем другими это эти подходы должны быть не направлены на то чтобы там пополнить бюджет любой ценой опять о чем мы и говорим то есть не должны иметь там фискальное чисто направление, а они должны э, рассматривать э, возможность стимулирования бизнеса и роста экономики, дать какой-то толчок. То есть они начали, чтобы Философия было больше молока, они начали больше доить корову. Да, вместо того, чтобы наоборот там дать сено дать еще что-то. Вот да, и вот э, мы ДК говорим, привести. дайте сено, да, а они говорят, нет, надо больше еще надоить, у нас там где-то молока не хватает. И мы говорим все время на разных языках. И Почему многие бизнесы находятся сейчас в тени? Потому что первое, что называется, изначально еще там, с начала этого года, еще и вообще последние все годы да, говорилось о том, что снизьте нагрузку на фонд оплаты труда. Тогда не будет такого интереса в том, чтобы пользоваться right. конверты да, и так далее. И вы получите больше, вы легализируете доходы граждан, и тогда и граждане не должны будут переживать, там, где они взяли и там, все ли задекларировали. И вы будете получать ну, реальные поступления в бюджет. вместо этого у нас ведь опять же нагрузка на фонд оплаты труда самая высокая 50 там, 56 или сколько процентов сейчас. что предлагает э, правительство? Э, правительство предлагает вы возьмите оставьте две минимальные заработные, заработные платы сейчас это 200, чем то чем-то тысяч, да, э, облагать по полной программе то есть 7,56 56 там, э, процентов, да, будет, надо будет отдать э, в бюджет а вот все, что сверху вы получите, то... Э вот этот кусочек превышения, да, там сколько там, если 5 тысяч, то 5 минус там 2 ну и так далее, да, вот эта сумма превышения, возьмите ЕСВ, там не 37%, а там 15%, и ä, правительство это называет, что они снижают ä, нагрузку с 41 до 15%. Это неправда, потому что на самом деле там предлагается ставка не ко всей сумме заработной платы, а только вот кусочек превышения, все, что свыше 2400. С учетом того, что в регионах выплачивают низкие заработные платы, да, там же не, не высокие, не больше двух минимальных заработных плат, не больше этих 2-400, э, то, соответственно, на них у них нагрузка будет полная, и только те компании там с иностранными инвестициями, может быть, крупные компании, где там, которые могут позволить себе платить много платить топ-менеджменту, да, этих компаний, вот только вот с этой части они могут себе будут иметь экономию, действительно суммы превышения, применяйте 15%, они себе там сэкономят свои расходы. Тот, то знает, то, тем, большинство... кто наименьше зарабатывает древним, им все равно да, больше денег. Да, а вот те, кто, кто получает наоборот больше, да, у них там ставка будет меньше. И э, объясняет это правительство и фискальная служба тем, что якобы это будет стимулировать к тому, чтобы выплачивать больше заработную плату. Но вы скажите, сейчас, в такой ситуации, когда предприятие закрывается, кто выплачивает больше заработную плату? Единственное, что там для... Себя я такого полезного да, увидела. Это проведение пенсионной реформы и переход от солидарная система к накопительной э, системе пенсионного обеспечения. Это то, что действительно совпадает с разработками реанимационного пакета реформы. Работает целая группа. Но опять же, мы не видим законопроект, мы не знаем в конечном итоге, что будет стоять за этими словами. И уже понимая, как это все с налоговой реформой делается, я боюсь, что мы в конечном итоге увидим какие-то вещи совершенно обратные, опять же фискальные, опять же э, такие, которые будут иметь последствия негативные для э, Для пенсіонерів, для общества, для тих людей, які е, работають зараз, які збираються потім отримати е, пенсію. У вас є ідея, наскільки я розумію, щоб податкова могла зробити щось, аби нам людям декларування проходило легше. Ну, вообще мы давно уже предлагали, что целесообразно действительно проводить декларирование, и я не думаю, что это что-то страшное, но вся проблема в декларировании заключается в длинных очередях, в том, что люди, простой человек не может разобраться, как правильно заполнить декларацию, делает ошибку, и инспекторы помогают вот исправить эту ошибку или там проверяют сразу же при физическом лице декларацию, но вся проблема в том, что на это уходит много времени, нужно переписать, там, переписывать, покупать бланки. То есть вот этот процесс, он очень долгий и очень сложный для э, ну, такого человека неосвеченного да, mm -hmm. в этих вещах. И поэтому... Проще всего, когда сама налоговая будет это делать, в налоговую стекается вся информация. Сейчас вводятся опять как бы отчеты о доходах, расходах. То есть я понимаю, тоже будет на уровне декларации, если говорить о юридических лицах, о налоговых агентах. То есть вся информация, она и сейчас, и дальше будет стекаться в налоговую. Это о всех заработных платах. Там те же магазины будут показывать там все крупные покупки. Ну, крупные покупки, это у них Выше, по-моему, то было 10 минимальных, то 20 минимальных заработных плат. То есть это 20, по-моему, 4 тысячи, да, если так сегодня переводить на сегодняшний размер минимальной зарплаты. То есть вся информация есть в налоговой. И проще всего самой налоговой делать, сделать пересчеты, просчитать какие-то там, по какой ставке нужно было платить и выставить физическому лицу эту сумму. И уже только в случае, если физическое лицо проверит там и с чем-то не согласится, тогда он идет на в налоговую, сделать какую-то прописать процедуру, что он тогда уточняет время да, уточняет, там сверяет и так далее, и тогда уже приходит к какой то сумме, которую нужно заплатить. Тогда э, не было бы этих столпотворений очередей в самой налоговой, и э, легче бы воспринималось, и бы получали просто как счета, которые бы оплачивали также наравне с другими счетами. Это была Юлия Друговоз из реанимационного пакета реформ. Дякую, пані Юлі. Спасибо.